4. Всем привет, комиссионный магазин Шахуня. Видео для Авито объявления. В продаже появился фрезер Makita 3612C в отличном рабочем состоянии. Год 2014, поработавший по внешнему виду. Все работает у него. Из недостатков только что вот здесь должен быть барашек и контргайка. Здесь обычная гайка. Мы его таким купили. Цена его будет 16 тысяч рублей. Для подписчиков наших групп будет скидка. Кому интересно, звоните, пишите, приходите в комиссионный магазин Шахуня. Отправлю в любой город России Авито доставкой. В наличии большой ассортимент инструментов.